Check and hey, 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 hey. Ви вийдете до знімального майданчика, Я задам вам декілька найпростіших питань, які ви сьогодні почуєте. Отже, як ви почуваєте себе перед зустрічю із дітьми? Да нормально. Волнение є чуть-чуть, але діти непридсказують. Такі цікаві люди. За правилами нашої програми, ми повинні взяти з вас обіцянку, казати правду, правду та тільки правду. Да. Правду, правду, нічого, крім правди, ну не всю правду. Хочу вам повідомити, що ви маєте право двічі упродовж програми відмовитися відповідати на найбільш незручні для вас питання піднімання в руки двору. Окей, понятно. Погоджуєтесь. Угу. Ви дуже хвилюєтесь. Доволі ні. Поки ще не знаю, що мене вживають, тому хвиля на вас ударяти. Якщо ви готові, прошу до нашої компанії. Окей. Замуруєв Сергій Миколаєвич, мандрівник, єдиний в центральній Україні китаїст, народився 3 лютого 1956 року в Кемеровській області. Улюбленими предметами в школі були іноземна мова, історія, література, навчався в архітектурному технікумі. Вищу освіту здобув в інституті країн Азії та Африки МДУ на факультеті китайської мови. По закінченню навчання обрав дійсну військову службу в радянській армії. З 1991 року пішов у запас у званні майора та зайнявся індивідуальною підприємницькою діяльністю. Сімейний стан одружений, двоє дітей, супроводжує в якості перекладача офіційні делегації з КНР, які відвідують з робочими візитами Україну в цілому та Кіровоградську область, зокрема, улюблена їжа, пельмені та окрошка, яку любить готувати самостійно. Пане Сергію, да. за нашою традицією, впродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Якщо ви готові, будь ласка. Одна мінута. Одна хвилина. Поняв. Радіуся, жив, служив, вивчив китайський язык, работал сейчас на пенсії. Уложился? Дуже коротко та змістовно. <плес> ну що ж, добре? А тепер питання від аудиторії. Хто першим хоче задати питання нашому сьогоднішньому гостю? Здравствуйте, Сергій Ніколаєвич. Мене звати Елена, і мене дуже цікавить відео про китайському запретному городі. Розкажіть, будь ласка. добрий день Елена. Самое посещаемое место, наверное, в Китае да и во всем мире – это площадь Тяньаньмэнь, и расположен на ней дворец Гугун, он называется, который в переводе почему-то обозначают как запретный город. Но это по традиции, что там жил только император со своей свитой. В этом году вот буквально пять дней назад я побывал даже на самой трибуне вот этого дворца, под который проходят все демонстрации, военные парады. Это это, об этом можно рассказывать, рассказывать. лучше посмотреть. Спасибо Достаточно? Большое. Да. Пожалуйста. Наступное питание Скажите, пожалуйста, с какими мовами вы владеете? Русский считаем? Да. Хорошо. Русский, украинский понимаю, но не говорю. Китайский, английский. Английский как второй язык. Спасибо. Добрый день, меня зовут Аня. Мне интересует вопрос, почему Китай называют самой поднебесной Украиной? Это старинное выражение «Тхенься» – это «под небом». Традиции где-то около 3000 лет, они решили ее, наверное, не менять. Добрый день, Сергей Николаевич, меня зовут Настя. Я бы хотела задать, какие самые популярные фестивали проводятся в Гонконге и как их отмечают? В Китае в целом два самых крупных праздника, такие вот всенародные. Это Новый год, Чунзи, встреча весны, который каждый год проводится по-разному, по лунному календарю. Это две недели Китай просто весь отдыхает. Никто не работает. Инфраструктуры только питания и транспорта. Ну, гостиницы, соответственно. Так все государственные учреждения, таможни, все. Полностью все закрыто, кроме границ. Вот. И второй праздник это день образования Китайской Народной Республики. Это 1 октября, 10 дней. Вся страна точно так же отдыхает. Ехать туда можно только для отдыха в это время. Работа никакая невозможна по причине отсутствия людей на рабочих местах. В Гонконге, еще раз повторюсь, я не знаю. Скорее всего, Новый год гарантированно. Середина осени очень хорошо празднуется. Доброго дня. Меня зовут Алексей Савин у Меня такие вопросы. А в детстве, вы кем стати? Архитектором. Для этого я закончил даже архитектурный техникум в городе Кемерово в Сибири. Вот. ну как-то судьба разбрелилась иначе. И после армии я уже пошел на китайский язык института стран Азии и Африки Московского государственного университета. Вот, вот детство как-то не сложилось в будущем Спасибо. Здравствуйте, Сергей Николаевич. Я думаю, каждый из нас любит вкусно покушать, поэтому у меня такой вопрос. Скажите, китайские рестораны в Украине и китайская еда именно в Китае, она чем-то отличается? Вот. Я понял вопрос. Как сказать, в Киеве, в других городах Украины есть рестораны китайской кухни. Они адаптированы под европейские вкусы. Поскольку не существует чисто китайской кухни в Китае, существуют региональные. В Пекине это одна кухня будет, в Тензине 200 километров, совершенно иная. На юг ехать, в Гуандун, вот в Гонконге, там абсолютно третья И так огромное количество. Просто она не вся подходит нам. Иностранцам, которые приезжают в Китай. Поэтому стараешься искать для себя, для своих друзей ту э, кухню, которая больше подходит. Допустим, провинция Сычуань, она славится своими невероятно перчеными блюдами. То есть слой перца э, стручкового плавает сверху, допустим, супа. Вот такой слой. Мелкие перченьки такие. Все. Это вкусно сначала, а потом бешеный идет наплыв огня. Но все равно вкусно. Спасибо да. О кухне можно рассказывать день, два, три. Чи є в Китаї така традиція, можливо, чи українською культурою, и чи є в Китаї українська діаспора? Я не буду превышать, что называется, превозносить роль украинской диаспоры в Украине, в Китае, поскольку не наблюдал ее там, не слышал. Чисто славянская есть, они как-то объединяются, там клубы, особенно в крупных городах, Шанхай, Пекин, там э, музыкальные, литературные встречи. Приезжают артисты, приезжают э, художники. Вот один из ярких примеров всем вам известный Витас. В Китае его просто боготворят, боготворят. Ему памятник там поставили. Только скажешь вот Витасе, они вот так произносят Витасе. у все, это это ну супер просто, это настолько интересно. Он пару раз упоминал, что он родом с Украины. Вот. А так, честно вам скажу, про Украину знают по Сефетенко, Динамо Дифу, Киев Динамо, Шевченко, да? вот. бубыка но Политиков знают тоже, ну, более-менее образованные. Сказать, что очень они интересуются Украиной, я бы так не сказал. Дякую. Добрый день, Сергей Миколаевич. Меня зовут Юлия. И у меня для вас такое вопрос. А как много міст в Китаї вы сами об'їздили, побачили, в каких подорожовали? Сложный вопрос. У меня там карта лежит. Большая Китая. Я там флажками начал помечать. Ну, много флажков. Ну, а какая вам больше и почему? Шанхай. Шанхай, ну, это как первая любовь это настолько потрясает воображение этот город он и старый и новый и, и ночной и дневной огромное количество людей машин но организовано люди, люди потрясающе добрые открытые но ну, это кстати всего китая касается не только очень красивые места на юге конечно это район фудзяня прибрежные такие с потрясающими горами речками на поезде едешь Сначала начал, километров 200, начал считать туннели, по которым идет поезд. На втором десятке сбился, бесполезно. Мелькают, мелькают, мелькают. Красиво, здорово. Есть что посмотреть. Есть из-за чего учить китайский язык. Дякую. Добрый день, меня зовут Валерия. Скажите, ласка, а почему самая китайская мова? Ну, Что-то вас привернуло, вашу увагу, до нее. Честно говоря, после армии, когда я поехал поступать в Москву, это после Германии, службы в Германии, я поехал поступать на японский язык. Но поскольку пролетарское происхождение с шахтерского поселка из простой рабочей семьи не позволило мне занять одно из... Пяти мест на курсе с японским языком. Предложили китайский. Пришлось согласиться. Не пожалел. Дякую. у вас сейчас был шанс вернуться назад, змінити еще в своем житті або повязать свое жизнь с другой языком. Чи бы б скористалися этим шансом, или все-таки и так, як такими, Вряд ли. Вряд ли я стал бы использовать другой шанс. Для того, щоб змінити щось, Китай це цілий космос, мир. Він безбрежен і изучать його можна не одну життя. Поэтому я не спеша, спокійно, скільки років хватить, буду його зучати. Мене звати Ірина. Скажіть, будь ласка, які, які найпарадоксальніші факти відкриття про Китай ви зробили за роки знайомства з культурою, економікою, менталітетом цього народу? Дякую. Ну, первое, будем так говорить, во-первых, я учился пять лет. Преподаватели наши были очень высокого класса, это китаисты мирового уровня. Я не боюсь этого сказать. Вот. Второе, вот одно из самых радикальных, мне как сибиряку было совершенно потрясающее. Грустно узнать, что пельмени, обычные наши любимые пельмени, это совсем не сибирское или русское или какое-то уральское блюдо. Это китайское блюдо. Вот это для меня был шок. Просто, ну как это так? Мое любимое блюдо и вдруг оно вот, да, три с половиной тысячи лет документально подтверждено, нарисовано. пельмени китайское блюдо. 120 видов в одной из э, столовых, будем так говорить, маленького кафе. 120 видов пельменей. Это представить невозможно, съесть тем более. Так что вот на этом уровне примерно так. Чи можете вы дать такой узагальненный образ среднестатистичного китайца? Только образ реальный, не киношный, не литературный, а то, как и складывается у сведомости туриста, от бизнесмена. Турист вряд ли составит представление о рядовом китайце, такого простого, нормального человека. Почему? Потому что человек первый раз приезжающий, он ошеломлен всем вот этим вот строительством, автострадами. Если за много поездок в Китай, я для себя сделал вывод. Одно. Китай это дружественные люди с открытым сердцем, готовые прийти на помощь в любом случае, всегда. Бизнес это бизнес, это он идет отдельным законом, там дружбы не бывает. А вот такие вот вещи, ну, знаю одно. Кого бы ни спросил, как пройти куда-то, что-то посоветовать, покажут, расскажут. Вот, вот такие они. Еще Конечно. Как вы ставитесь до таких ментальностных стереотипов, которые склалися конкретно в нашей культуре, отставления нас до Китая, до китайских товаров? Вот, если брати... это, я понял. Это, это грустная тема, за которую переживают и китайцы сами, производители. Дело в том, что я пока не знаю ни одной фирмы, такой более-менее приличной, китайской, которая поставляли бы сюда товары народного потребления. То, что вы видите на наших рынках. Эти товары привозят сюда наши бизнесмены, и система закупки там такого товара оптом вполне простая. Чем дешевле, тем лучше. Все, здесь продается вот с такой маржой, бизнес идет. Только поэтому. Это, это грустная тема. В Китае огромное количество качественного товара. Поверьте мне, есть и очень много. Все зависит от покупателя. Я могу купить за 100 гривен, грубо говоря, куртку, и качеством в три раза лучше я могу купить за 100 долларов. Поэтому вот... Сло сложно объяснять вот это, вот, конечно, понимать. Вы, к сожалению, видите худшие э виды китайского э товара. Худшие. Хуже уже нету. Сергей Миколаевич, какие у вас есть захопления, у Крим Китаю? Хобби. Пожалуй, что? Мабуть. Литература почитать, интернет, тут уж куда денешься. Жизнь научила, работать с ним, ну и массу приятной информации нахожу, интересной. Но ну, опять же в преломлении с Китаем. Как-то так получается, что от командировки к командировке надо готовиться, надо смотреть, надо изучать э, прессу. А пресса лучше всего сейчас идет в электронном виде, так что вряд ли этому нужно назвать хобби в чистом виде. Марки не собираю. Але ж я, например, знаю, что вы полюбляете готовить. Например, ну, пельмени, окрошку, чи, это, так, это чи не? Не, я не считаю это хобби. Редко до кухни допускают. Но когда получается, готовлю мясо в разных видах, это за годы проживания в Средней Азии. Научился как-то, само собой получилось. А пельмени — это чисто семейный продукт, лепится только всей семьей. В одиночку лепить пельмени — я не знаю, это как танцевать одному. Да. Ну вот. — Готовили ли вы какое-то китайское блюдо у нас в ну, единственное, что готовил мясо со специями вот, китайскими, которые привожу оттуда, пожалуй все. потому что приготовление э, чисто китайской, китайских блюд требует большого времени большого времени там э, предварительная подготовка идет любых продуктов сама термическая обработка на э, по мясу это максимум 3 4 минуты готовится. остальное они маринуют его специальными составами поэтому э, что на сковородке что на пару на пару быстрее почему то у них готовят чем у нас по 40 минутам допустим Спасибо. В Украине много очень китайских ресторанов. А в Китае есть украинские рестораны? В Пекине есть. В Пекине есть э, там украинский борщ, как-то сложно написано так долго. Вот. Но больше, больше это как-то совмещенные такие русско-украинские. Нет в Гуанчжоу а стоп, в Гуанжо есть, да, чисто украинский ресторан. Он не Киев называется. По-моему, даже Украина он и называется. То есть, ну, в основном это рассчитано на наших, которые там живут и вот хочется чего-нибудь домашненького уже такого родного, когда китайская кухня, мягко говоря, так. Ну, невозможно. Я там более полутора месяцев подряд, правда, не находился, но даже через неделю уже хочется чего-то своего. Скажите, пожалуйста, как китайцы печатают на клавиатуре, если у них больше трех тысяч символов? Иероглифов, хотите сказать, их вообще-то гораздо больше, но не в этом дело. У них обычная клава, обычные латинские буквы, но вы набираете там не иероглифы, вы фонетику набираете. Допустим, су лень да ши хор, и вот су лень, и там высвечиваются еще и тоны, потому что су первым тоном су вторым тоном это абсолютно разный роли. Вы выбираете из того, что на мониторе появилось, то су, которое вам надо. И он на экране. И распечатка идет. А что вы можете рассказать о китайской стене? Что она длинная. <связь> <связь> И древняя еще. Да нет, ну, я понимаю. Неизгладимое впечатление, сколько раз я там ни был, это, это потрясает воображение, сама мощь, протяженность. И красота. Когда, ну как дракон извивается, вот так вот в сказках там показывают, да, вот точно так же эта стена э, извивается, ползет по горе, и тут же все это видишь. Это, ранее она была около 8 тысяч километров общая протяженность построенной. Но это очень давно было, часть развалилась. Сейчас в основном э, возят на абсолютно реконструированную и восстановленную часть куда президенты, все туристы приезжают. Я дважды был, у меня китайские друзья возили на нереставрированные участки китайской стены. Еще больше поражают. То есть ты видишь реальную старину, полуразрушенную, допустим, проросшую, но от этого она не становится как-то хуже, беднее. Наоборот, ты просто как представить, как они могли это построить в длину. Но вот есть такое мнение, что единственное строение на Земле человеческих рук, которое видно из космоса. Авторитетно заявляю, спрашивал у космонавта в Москве, не видно невооруженным глазом. В бинокль, да, конечно, видно. А так, мы, говорит, специально просто смотрели. С самолета прекрасно видно. Это, ну, она разная по ширине. От 4 метров до 10 метров в ширину. И вот это вот пройтись по ней, рельеф от горизонтального до где-то 45 градусов, это выложено все кирпичом, плиткой, камнем, это здорово. А сколько вам лет было, когда вы первый раз поехали? У, так, это был 92-й год, я 56-го года, отнимите, пожалуйста, ладно? Китайских, ну, например, женок, На... людям. во первых наши наши лучше сто <свят> процентов это не то что здесь вот девушки красивые собрались да <свят> вот. а реально сами китайцы говорят что да украина о у вас девушки красивые женщины красивые откуда-то они это знают даже не бывая в украине китайские э -э женщины они очень разные ну, все таки их население это миллиард триста миллионов Представить эту цифру сложно, и половину считайте женщины. Поэтому их 58 национальностей. То есть они даже внешне разные. Поэтому есть красивые, есть очень красивые, есть модельного роста, все такие красавицы вышагивают по э, стилю, допустим, да. Ну и Панков встречал там, вот в Пекине, реально с сирокезами, вот с такими мощными красивые, вот. Но ну, парни, девчонки рядом такие, ну. Раскраска у них бывает такая индейская боевая. Вот клочьями такими вот покрашены абсолютно все цвета радуги. То есть они спокойно, дружелюбно, веселые, Просишь сфотографироваться с ними. Толпа сразу облепляет, такая, все нормально. То есть стиля единого, ну я бы не заметил, чтобы там вот все четко одевались одинаково. Модные во всяких в этих побрякушечках. там система одежды, как капуста. Вот ну, раз смотришь вот такой, вот, да. одета, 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 все друг из-под друга выглядывает. Ну, не мне судить, конечно, но смотреть интересно. А можно спросить еще, правда ли миф то, что в Китае одна семья должна именно определенное количество детей иметь? Один. Да? Это не миф, это политика э, государства. У них вынужденная мера, четко, конкретно. Одна семья, один ребенок. Второй ребенок может быть рожден либо по медицинским показаниям, невозможно уже ничего там сделать, либо ну, штрафные санкции на семью накладываются за второго ребенка. Кстати, вот интересный такой миф. Это не миф, это реальность, это их печальная реальность. После тысячелетия культивирования, чем больше детей в семье, тем счастливее будет семья. И теперь переломать... Этот менталитет древнейший, и э, что в одной семье одной ребенок. Детей обожают там, просто я говорю, ну они не наглые, они такие вот управляемые, будем так говорить. В школах организованные там многократно видел вот просто как дети себя ведут. Никто на пол там не бросается, там ногами не лупит, что мама хочу вот эту игрушку там нет. Вот. Интересный момент с другой стороны. Все специалисты, с которыми я работал здесь, с китайскими, на монтаже заводов, там, оборудования различного, один из первых вопросов в приватной беседе уже, когда вечером после работы, а правда, что у вас за детей доплачивают? Они, вот, а это они мифом считают у нас реально? В одном из городов как раз э, девушка барменша, она же официантка, маленький ресторанчик такой, она только из декрета вышла, э, сыночек у нее родился. Я говорю, Надюша, иди сюда и объясняй нашим гостям, сколько выплачивают, когда, за первого, за второго, за третьего. Не было ни одного китайца, который бы не спросил. Они в шоке. Говорят, вот это бизнес здесь можно сделать. вполне понравилось, интересно. Первый мой опыт общения, так вопросы-ответы не доводилось ранее. Приятный опыт. Яке питание вам сдалось наибольш незручным, или важким? Ну, наверное, не то, что оно, оно сложное для меня, это вопрос по Гонконгу был. А так, вопросы хорошие, интересные. А какое питания сегодня не про пролунало, а лишь вам дуже хотелось обдать на него ответ? Ну, наверное, с учетом аудитории, таких вопросов у меня не было. Не прозвучал вопрос, допустим, как отдыхает китайская молодежь. почему? Я ожидал такого вопроса и знаю, что там и караоке есть, и э, хорошо отдыхают. Весело, дружно, совершенно неожиданно. Не прозвучало. Ну, может, в следующий раз? Тож, еще раз дякую вам за всю зустріч. Спасибо вам, что пригласили меня. Рад, рад работать с вами.